есть, помимо химических, есть механические рецепторы. Вот как моя бабушка, которая чистила ушко себе и кашлять начинала, да? То есть это механические рецепторы. Или когда мы горлышко смотрим, ребенку, взрослому начинаем отгибать корень языка, и сразу народ кашляет, да? А тем более на ларингоскопию тоже реагирует. Значит, а вот ларингеальные и трахеобронхиальные рецепторы, они отвечают как на механические, так и на химические стимулы. Импульсы от возбужденных кашлевых рецепторов передаются афферентным путем, то есть в центр вагусного нерва, в кашлевой центр в продолговатом мозге, который, в свою очередь, находится под контролем некоторых центров коры головного мозга. Мы можем кашель подавлять, да? И мы можем искусственно вызвать кашель. В отличие от других, которые не зависят рефлексов, да, от нашей воли. Допустим, рвотный рефлекс, когда уже прижмет, то рвота идет, и мы не можем ее остановить, допустим. Есть и кашель такой, конечно, сильный, но все-таки кашель, он контролируется центральной нервной системой, корой головного мозга. Гендерные различия. У женщин особенность физиологии женщин такова, что у женщин чаще развивается хронический кашель, чем у мужчин. Кашлевой центр генерирует, вот уже когда идет афферентно, сначала в центр идет от кашлевых рецепторов, а потом уже эфферентно от кашлевого центра, значит, сигналы идут, опять по нервус вагус идут к нервус френикус, спинальные моторные нервы, которые отвечают за дыхательную мускулатуру, и возникает вот этот самый кашель, да? Ну вот она упрощенная схема, значит, кашлевого рефлекса. Вот, значит, расположение, это, значит, гортань, надгортанник, трахея, бронхи, ушные каналы. Вот здесь, кстати, американцы написали про уши, да? Значит, барабанные перепонки, плевра, перикард, диафрагма, пищевод и желудок. Вот сколько много, да, этих кашлевых центров, в каких органах только не располагается. И все это через нервус вагус идет в центральную нервную систему, она дает, значит, кашлевой центр и идет на спинальный моторный, диафрагмальный нерв, на вагусный нерв, и возникает кашель. Ну, понятно, что как бы для нас очень важны не только, ну, как бы важны и верхние, и нижние дыхательные пути, но это просто напоминаем, да, и получается, что кашлевые рецепторы у нас трахея и бронхи. Дальше в альвеолах нету кашлевых рецепторов. Ну и нормальная слизистая у нас дыхательных путей, то есть в основном все-таки, так сказать, это дыхательные пути. Она состоит, значит, имеется слизистая покрыта слизью, и вот слизь выделяется из бакаловидных клеток. Видите, вот она открылась, бакаловидная клетка, вот это эпителиальные клетки, это реснички. И все наши дыхательные пути, так же как желудочно-кишечный тракт, покрыты слизью. Значит, острый кашель. Острый кашель – это вирусные инфекции. 99,9% острого кашля – это вирусные инфекции кореи. Бактериальным инфекциям верхних и нижних дыхательных путей очень часто предшествуют вирусы. У взрослых эти вирусные инфекции только у 0,5-2%, то есть из 100 человек, которые пришли к вам с кашлем, только у 2 максимум, да, это будет бактериальная этиология, то есть осложнится бактериальной природой, то есть сядут на вирусы бактерий. Поэтому помним, у детей чуть чаще, но все равно максимум это 5-10 детей из 100 с кашлем, у них будет причина потом, то есть присоединяется бактериальная инфекция. Помним, что кашель – это вирусы, острый кашель – это вирусы. Поэтому, как все нормальные руководства, в частности, есть английское такой центр, называется Центр лучшей клинической практики, но сейчас сложнее называется NICE, да? Руководство NICE вообще исключительно основано на доказательной медицине, там и муха не пролетит, чтобы туда случайно какой-нибудь препарат или какой-то метод диагностики попали. И вот это одно из самых, все семейные врачи
и врачи-специалисты Великобритании обязаны придерживаться рекомендаций NICE. Да? И вот NICE что говорит? Так же, как и все другие общества, лечение антибиотиками простуды, инфекции верхних дыхательных путей или острого бронхита неправильно, так как большинство из них имеют вирусную этиологию. От вирусов у нас пока нет лекарств, от ковида нет лекарств. Только от вирусного гриппа мы это немножко разберем. Есть антивирусные препараты. Все, больше против вирусных других респираторных вирусов у нас никаких лекарств нет. Да? И последние исследования доказали, что необходима тактика выжидания как первая линия менеджмента этих острых инфекций. Большинство этих инфекций проходят самостоятельно без лечения. Вы помните французскую поговорку, да? Простуда, если ее лечить, длится 7 дней, а если не лечить, неделю. Ну, это, то есть, оно само проходит. И вообще мы должны, как врачи, всегда смотреть трезво на болезнь, не на человека,